педиатр, хватит описывать хрипы так. Это не профессионально. Если вы пишете просто хрипы в карте, то смотрите это видео до конца, потому что вы наверняка допускаете ошибку. Хрипы бывают разными. И именно описание ведет к диагнозу. Забирайте алгоритм. Первая фаза дыхания. Вдох или выдох. Второй тип. Сухие, свистящие, гудящие или влажные, мелкопузырчатые, крупнопузырчатые. Расположение. Симметричные, с одной стороны, базально, диффузно. Например, сухие свистящие хрипы на выдохе, диффузные преимущественно справа. А теперь угадайте и пишите в комментариях, что это было: БОС, астма или вирусный видинг. Такие детали отличают студента от клинициста. Еще больше полезного и экспертного контента в нашем бесплатном телеграм-канале «Помощник педиатра». Пишите слово «канал» в комментариях, и мы отправим вам ссылку в директ.